Свет в конце туннеля, что фактически Украиной занимались с 1992 -го года те же самые USAID. И в Украине при помощи всех президентов постепенно создавались институты управления. Но ну, у нас, во всяком случае, сейчас более-менее независимая от президента национальный банк, поэтому банковская система работает. Мне кажется, у нас сейчас абсолютно независимая уже армия. У нас появились антикоррупционные органы, которые сейчас ну, начали еще больше хватать окружения президента Зеленского. И у нас существует в Украине огромное количество институтов, которые когда закончится война, смогут работать. То есть фактически власть вернется в парламент. И то, что мы продолжаем подписывать документы и заключили договор с Европейским Союзом, вот это и есть свет конца туннеля. Что на 40-й год, судя по всему, Украины, как завещал Моисей, через 40 лет похождения по пустыне, несчастьям, горю, украинцы все-таки придут к своей основной утопической мечте, которая была изначально. Мы должны стать европейцами, мы европейское государство и присоединиться к европейским народам. И вот это и есть свет в конце туннеля, на который, во всяком случае, я рассчитываю как предприниматель, как человек, владеющий недвижимостью в Украине, как человек, который собирается жить в Украине никуда не уезжать, потому что Украина прекрасная страна в Европейском Союзе. С Советским Союзом или с Путиным у нас пути разошлись окончательно. Путин фактически воздвигает стену между Европой и Россией. И у Украины в этом плане есть свет в конце туннеля, что мы сменим Зеленского вместе со всей коррупционной верхушкой и двинемся в Европейский Союз с их правами человека. Это очень исправит институты власти в Украине.